Яка зараз задача у Мирнограді? Рекоменсування нових позицій для роботи з натрию і дрончиків. Зараз ми знаходимося у Мирнограді і тут активно вже обстрілюється вся територія ворожу артилерію, є дим під прильотів. Тому треба буде дуже обережним, плюс ще сюди може заходити ДРГ. Дрон щойно по ньому вели вогонь. По дороге треба Буквально кілька метрів. Це, це, це мавік. Зі збросом? Трошка, так, да, зі збросом. В трішки звук трошки інший, як бензопила. Це був вже дрон, який вже можна зараз робити скіт, тому що далека дистанція. Так точно. А загалом нормально, що зараз вони сюди долітають. Це вже очікувано. Ну они уже какое-то время сюда золотают, это не первый день. Боюсь. Но я надеюсь на нашу армию. Все будет хорошо. Да она пристреляна, сейчас, смотри, она вся поебанная. Надо да. будет сидеть. Ну ладно, пилоты, блядь, подвалит. Аппаратуру произносит. Паршачерговая задача вызначена на перспективу. Вогневих позицій для моєї групи привідів Бахмута. Значить, Аналогічно визначення можливості точки відпрацювання ФТВ-шками нашої суміжної групи, з якою ми в складі працюємо, це медоїди. Тобто ми перекриваємо фактично зараз всі можливі напрямки підступу ворога до міста і з повітря, і з землі. Чим ці позиції, наприклад, не підходять зараз? Воно все... Ну... Абрушена здання. Ну, а, дивіться, це, ця будівля, вона є чітким орієнтиром для артилерії і мінометів ворожих. Пристріля по сектору, якщо з'являється з, з цієї точки якийсь постріл, то автоматично по координатам, які вже заздалегідь пристрілі, прилітає сюди. Так, працює. Що ти у нас на прикриті, да? Красава, красава. Красава. Чуть выше возьми. Красава. Слава, подавай мне. Плюс, Давайте перейдем на російську мову, чтобы наши враги также нас разумели и чули. Во-первых, такой существенной разницы между Бахмутом концом, вернее, началом этого года и покровском ну, не просматриваются эффективные системы местных штурмов присутствуют, потому что ну, за счет количества я скажу, населения, которое он истребляет. Три растяжки. Дрон, дрон, ушел. Дрон, дрон, укрытие вот. Ну, просто чтобы мы на свой подарок не отступили. ситуація, от люди висушують щось збилизну. а білизни. Лікарня туберкульозна якою ще дороги приїдуть. Там криші нету. Очікуємо, десь не приїхали за тоже, теж. А коли обіцяли? Ну, Сьогодні-завтра ситуація за останній тиждень стала гіршою тут в Мирнограді. Громче, громче стало, громче. Є куди вам їхати? Є, є. Куди поїхати? Черкаська область. Будемо їхати. Більше вже евакуювалися звідси? Дуже більша більшість, так. Да. Дітей майже не лишилось, так? Да? Дітей нету. А, Покровск, Мирноград, а, выезд на Днепропетровскую область, прямая трасса. И здесь, по сути, за Покровском больше держаться негде, одни посадки, дядька. И а, вспомни, как было в Бахмуте, особенно в конце. Там места не было, где не было солдат. А, везде кто-то был, везде какая-то пиздец. Соседи, постоянно кого-то вводили, были резервы. Я сейчас этого, к сожалению, не замечаю. Может я не вижу просто, знаешь, чего-то какого-то там с глобального задума. Если тебя убьют, тебя можно облутать. Тоже нормальное да, дело, да, знаешь, это всегда, друзья всегда порадуются. Когда ты в нормальном экипе заходишь, тебя сразу оценили размеры посмотрели, вызначили, кто сейчас заберет, если тебя прибаранят. Ну такая, понял? Вот искренняя доброжелательная обстановка. Ну такая неподдельная, знаешь. Бахмут был муравейник смерти. Ну вот прям везде, прям запах этот был даже если не пахло трупами, то Покровск это город призрак сейчас. Вот мы туда сейчас заедем, и там тишина, знаешь, вот это гнетущая тишина, как в фильмах ужасов. Сейчас какая-то вылезет какая-то страшная ху... и гавкнет на тебя из-за угла, знаешь, в Бахмуте так не было. Не знаю, почему так. Дом, который распиарили, помнишь? Пропоную спілкуватися російською, тому що це будуть дивитися вороги, хай вони почують, що Покровськ — це нелегка здобич. Я не можу за всіх відповідати, там за тих, які, там, допустим, ребята сьогодні відступили по ряду причин. Може бути выравнивание лінії фронту з нашої сторони. Здесь, вот, например, в Мирнограде, где мы сейчас находимся, здесь плотная урбанистическая застройка. Здесь очень сложно наступать малими силами. Технику сюда не заведешь, у нас горит. Отлично. Ставим. Отлично. Надо забрать, слышишь? Давай заберем. Пацаны летели, только что. А за матрос поднялся за ним, что слишком полетело. Ой, не сможем, не сможем. Сейчас все жалуются ветер с каких вы делянка фронта уже повоевали? Я? Киевский напрямок, Турецк. Что? Э, ну, Мирноград. Где э, наиболее было? Водиевки. Через скабы? Чи через... через там там, там не все. <laughs> там все на тему, там чтобы в не было, танк. Понял? Поэтому ему там было тяжелее всего. Знаешь, как тяжело бежать, когда тебя контузил? Еще и лопату не подавали. Так, а Валера притянул с собой еще лишнее быка. <laughs> что? Мы работаем автономно. У нас группа инструкторов 169-го учебного центра. Наша группа называется Тактичная группа Медоид. Тактическая группа Медоид для русских. Это такое отличное животное. Посмотрите, вам будет интересно. Наша группа долгое время формировалась, в разных родах войск работала. У нас есть люди из разных родов войск. сформувалося і люди у нас універсальні, да люди имеють несколько спеціальних. Сейчас люди дрончики з которыми розговорювали, там командири груп есть із, із різних підрозділів, І стрілки, і марксмени. Дні, Як загалом снайперам працюється разом за розвідкою? Чудово. Дуже сильно допомагають. В чому саме? Ну, наприклад, коли ти не знаєш є рядом свої суміжні сили, там свої хлопці. То дрон, звісно, допомагає. По крайній мірі, він сектор закриває. Не надо, ну ти дивишся по своїй роботі, але не бігаєш, не дивишся, що ззаду, справа, зліва тебе це не інтересує, бо в ну, тебе є прикриття. Сказали, що буде, є рух на 11. Ми зорієнтували, змінили позицію, тому що з, той, з тієї старої позиції не було видно. Змінили позицію, яка дозволяла це бачити. І вижидали десь через хвилин 40, Вони вийшли. І ми. А, а какая группа там была? Ну, штурмовая группа четыре... Ну, группа четыре человека. Четыре У меня у бабушки точно такие же яблоки были под Киевом. Точно такие же. Я не имею права раскрывать планы командования, но я могу вам сказать, что сейчас формируются э, отдельные группы, которые будут выполнять ту работу, которую выполняет наша группа. Э, в чем секрет? Секрет в управлении. Я так вижу В понимании того, что мы делаем, для чего мы делаем У нас каждый солдат четко осознает задачу На которую он выходит То есть командир доводит до солдата Тот результат, который он хочет получить От его действий И это круто, потому что каждый имеет право голоса И на своем уровне может редактировать Выполнение задач для достижения цели То есть нет потребности в том, чтобы Задача была выполнена Именно вот так, как я сказал ну, но Смысл в том, что мы работаем на цель Должна быть вот такая цель и э, если у тебя не получается вот так, ищи другой метод. И ребята имеют достаточно много свободы для принятия своих собственных решений на своем уровне с целью достичь цели. мы получили возможность работать не только как снайпера то есть мы дополнены системами дальнего поражения да то есть мы имеем возможность корректировать работу там где мы не можем достать то есть э, наши ребята с нашей тактической группы доделают все очень тщательно соответственно на выхлопе мы получили э, ту работу которая была не маленькая да которую мы проделали на бахмуте умноженную в 4 5 раз в группе свои есть э, и минометные расчеты и в группе свои есть расчеты отдельные. В группе есть своя разведка, в группе есть, в принципе, различные системы огневого поражения, вот, которые мы дополним высокоточной стрельбой, в принципе, своей снайперской. Начинал с сапера, он, он был в первую сапером, потом стал волей судьбы минометчиком правильно? Да. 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 Минометчиком потом... То есть все, все, специальности в одном человеке, он профессионал во всем. Ему сейчас дали любое орудие, он из него сейчас все наверняка А То я как ли... на на специальность. Фух, там где меньше стрелять в <laughs> ответ. Не, миномет подобался, а сейчас это в пиви. Понял? Вот в том деньке. Вот так вот встанем. Как можно противостоять, скажем, этому быстрому продвижению? Что нужно сейчас делать? Какие, может быть, шаги предпринять? А каким людям мы это объясняем? Ну, каким людям? Гражданам украинской Украины? Наверное, гражданам я хочу сказать следующее. До тех пор, пока вы, блядь, сидите у себя дома, смотрите телевизор, ну, это все держится на таких людях, которые здесь с первого дня. Ну, мне кажется, что вот эта история с мобилизацией, лежит в плоскости того, что большинство молодых людей, способных, за могут служить в армии, всеми способами пытаются этого, украинского избежать, пытаются избежать этой истории. Но мне кажется, что если бы в крупных городах, таких как Киев, Днепр, Львов, Запорожье, Харьков, ну Харьков в меньшей степени, было больше желающих усилить силы обороны, то и успехи наши были бы большими у меня есть знакомый из прошлой жизни, который дома сидит, его женщина ходит ему за едой. Володя, если ты смотришь меня, привет! До тех пор, пока большинство граждан Украины не поймет, что это победа в их руках, в частности, что от их участия в этой войне зависит наша победа, ну, наверное, мы будем отступать возле Новогродовки. На сегодняшний момент единственное преимущество, которое я вижу объективно, это да, действительно у них больше мяса, которое они могут просто выбрасывать на позиции, забывать его, не подбирать своих раненых, которые стреляются. Последний поцелуй Путина у нас называется выстрел в голову, самогубство, самоубийство их солдат. Они не забирают своих погибших. Ну, России все равно, они на живых на своих насрать, что говорить про мертвых. Противника сколько отсюда километров? 6. 6 километров. Слушайте, армия это война это не история. Война это не ну, набор нелинейных действий. Ну, можно держать покров до усрачки. Можно привести сюда всех блять, солдат, которые есть в Украине и сделать из него место герой. фортеция Покровск или фортеция Мирноград. Но война это маневр, война это территория обмана. Сунзы сказал. Там, где ты сильный, показывай, что ты слабый. Там, где ты слабый, показывай, что ты сильный. Я не знаю стратегического задума командования. И, например, о ситуации, которая сейчас очень актуальна на курском направлении, до момента начала операции не знал никто в принципе. Какой это произвело эффект. После этого реально зашаталось... После этого реально зашаталось Табуретка на под этим козлом старым российским. Вот мы не знаем. Возможно, здесь завтра будут определенные действия. Где-то, может быть, мы оттянемся. Где-то мы ударим во фланг Результатами мы с вами довольны. Вот и, в принципе, наше руководство тоже довольно. Вот с группой тактической группой медоед они умножены. Сказать, раз скажем так, раза 4 в 5 Вот и в связи с интенсивным шествием русских солдат на нашу территорию, мы имеем возможность их останавливать в непредсказуемых для них местах. Поэтому как бы все, все чики-пики, можно сказать. У нас все хорошо, друзья, все живы, все здоровы и хрен дождетесь.